Приветствую всех, ребята, в этом видосе будет прогноз на матч английской премьер-лиги, матч Шеффилда против Вест-Бромвича. Что ж, подписываемся обязательно на данный канал и также на телеграм-чатик, ссылочка в описании. Переходим к аналитике данного видоса. Но пока не приступил к аналитике этого видео, ребята, есть просто прекраснейшая компания, которая прибавляет к удаче плюс 100-500 баллов. А если еще обратить внимание на то, какие там коэффициенты и на то, какие там масштабные линии, сколько там вариантов в выборе по прогнозам, то еще прибавится плюс 100-500 к вашему настроению. Что приятно, компания MLBet абсолютно легальная, что тоже прибавляет плюсов, и, в общем-то, работает просто прекраснейший промокод Vendetta, который умножит ваш первый депозит до 19 500 рублей. Данный промокод будет в прикрепленном комментарии к этому ролику находиться, и там же будет ссылочка на MLBet. Переходим к аналитике матча Шеффилд против Вест-Бромвича. А что ж, Шеффилд против Вест-Бромвича, давайте оценивать играющие команды. Что мне не понравилось в данном матче, я, опять же, посмотрел коэффициенты на данный матч и просто охренел. На Шеффилд очень сильно занижаются коэффициенты. Такое впечатление, будто бы играет у нас Шеффилд, это, знаете, не команда с 20-й строчки. Допустим, играет какая-то там Астон Вилла против Вест-Бромвича. И коэффициенты на Шеффилд, ну, какие-то очень слабенькие. Но вообще, правда, из аналитики, если исходить, то Шеффилд в данном матче проигрывать не должен. Почему не должен? Потому что, в принципе, у Шеффилда есть довольно-таки солидный недобор по очкам. Данные очки, мне кажется, на дистанции эта команда будет постепенно добирать. Опять же, тот же самый Вест-Бромвич, ну, немножечко уже как бы перебрал. В принципе, по поставленному футболу, как видите, у Вест-Бромвича просто ужас какой-то в обороне творится. А более того, и моменты они хуже создают, чем те же самые ребята из Шеффилда. Опять же, у Шеффилда есть еще и нейтрализация своих моментов, то есть команда из 20 XG своих созданных, честных, забила, получается, только 12 голов. Да, понятное дело, что нужно делать, опять же, скидку на то, что здесь исполнитель не самый топовый, но все равно где-то мяча 3-4 команда, ну, должна добирать. И многие как бы спрашивают, как Шеффилд мог переиграть МЮ. А вот в том-то и фишка, ребята, получается, что у Шеффилда сейчас как раз-таки будет небольшой добор своих очков, то есть Шеффилд сейчас будет чуть лучше играть, чем в прошлых своих поединках. Этим объясняется то, что они, в принципе, начали наконец-то побеждать. Скажем так. И здесь с Вест-Бромвичем, в принципе, прогнозируется то, что Шеффилд проигрывать не должен. Но другой вопрос, что коэффициенты на все это дело какие-то прям очень смешные. И, ну, видимо, понятное дело, что все эти компании тоже понимают, что Шеффилд здесь является фаворитом. Хотя, несмотря на то, что команды находятся как бы рядышком по турнирной таблице, даже Шеффилд идет на 20-й строчке. То есть здесь, исходя из статистики, в общем-то, исходя из этой моей новой аналитики, я бы перекрывал ничью бы через Шеффилд. Каким образом я бы ее перекрывал? Вариантов, как обычно, опять же, несколько. Первый вариант — это фора 0. Если будет хороший коэффициент, то можно взять. Если вдруг ничья, мы с вами не расстроимся. Правильно? Ведь не расстроимся. Хотя есть один подписчик у меня в Телеграме, который прям вчера топил, чтоб Сельта обязательно забила гол. Ребята, не будьте жадными. Фору 0 ставим. Если команда играет на ничью, не расстраиваемся. Ничего страшного не происходит. И есть второй вариант. Можно также сыграть через перекрытую ничью и тоталы. Но вы спросите, бро, какой тотал тут накинуть? И вправду, какой же тотал тут накинуть? Я вообще-то вижу данный матч низовым. То есть тоталом меньше 3,5. Но есть небольшие проблемки, потому что Вест-Бромвич как-то в последнее время, ну вы сами понимаете, ребята, обратите внимание. Тотал больше 2,5 в каждом матче пробивается у Вест-Бромвича. То есть Хулхэм пробился, Сити пробился. Ну что буду перечислять, вы все сами видите. Очень данная команда стала как-то очень много пропускать, очень много моментов стали создавать их соперники. То ли расслабились, то ли хрен его знает, просто уже отдыхают, поняли, что шансов тут никаких нет. Хотя, ну да, шансов вправду уже практически никаких нету. А с другой стороны, открываешь Шеффилд, и здесь, как мне кажется, подобные встречи они играют постоянно на низы. Ньюкасл, Бёрнли, ну, ребята, и вправду, тут данная команда обычно подобные встречи всегда играет на низы. Поэтому данный матч я все-таки вижу низовым. Здесь, исходя из счета, я думаю, что будет что-то типа 1-1, 1-0, 2-1. То есть с большей вероятностью, как мне кажется, Шеффилд здесь должен побеждать. Но есть большой шанс на ничью в данном поединке. То есть, конечно же, было бы отлично перекрыть данную ничью просто суперски. Железобетоннейшим образом через Шеффилд опять же не проиграет. Плюс тотал меньше 4,5. Но боюсь, что коэффициент будет маловат. Опять же, если вас устроит данный коэффициент, который будет на 1х плюс тотал меньше 4,5, то этот вариант неплохой. Можно его тут рассматривать. Если коэффициент будет слабоват для вас, то опять же вам рисковать на 1х плюс тотал меньше 3,5. А стоит ли рисковать на данный вариант? Но опять же, вы меня спросите, стоит ли брать тотал больше 1,5? Здесь, исходя из Шеффилда, обычно в подобных матчах не всегда даже 1,5 перебивается. То есть тут 50-50, как бы может вполне Шеффилд и 1-0 победить. Очень даже успешно здесь так Шеффилд может победить, поэтому тоже опасно.
То есть я больше верю в тотал меньше 3,5. Даже несмотря на то, что Вест Бромвич вот творит вот такую дичь в последних своих матчах. Либо просто вот, ребята, как бы фора 0 берите. Там КФ уже будет поинтереснее, да, но как бы будьте готовы, если что вдруг, то при ничей будет вам возврат. Но здесь, как видите, исходя из XG статистики, получается, что Шеффилд прогнозируется фаворитом, и я, в принципе, согласен. С данным сайтом, в принципе, мои мысли часто очень сходятся. Я так и думаю, что с большей вероятностью команда Шеффилд здесь не проиграет, больше моментов создаст. Команды вполне таки успешно могут обменяться забитыми мячами, но не факт. Но не факт, ребята. То есть, как бы, может да, может нет. Учитывая, опять же, результативность Вест Бромвича в последних матчах, ну, тут, опять же, очень часто бывает так, согласитесь, что мы ожидаем результативного матча, исходя из последних игр команды, а потом бабах, команды играют низ. И мне кажется, что здесь и правда может быть низ, исходя из результатов Шеффилда в похожих встречах. Вряд ли данная команда захочет прям-таки играть в открытый футбол здесь с Вест Бромвичем, веселиться. Что ж, по итогу на данный матч я подобрал следующие варианты. Во-первых, это Шеффилд не проиграет, плюс тотал, смотрите-ка, ребята. Более безопасный вариант, меньше 4,5, ЗКФ 1.39. Но такой более рискованный вариант, но все-таки мне кажется, что и в данный вариант команды должны укладываться, это меньше 3,5, ЗКФ 1.57. А здесь, в общем-то, ожидаемый счет на ваших экранах, я думаю, что примерно как-то так команды должны сыграть. А второй вариант, Шеффилд не проиграет, плюс тотал больше 1,5, ЗКФ 1.78. Третий вариант, победа Шеффилда любому из таймов, ЗКФ 1.51. Четвертый вариант, фора 0 на Шеффилд за 1.42, тоже ставочка как бы такая довольно-таки сейвовая. И пятый вариант, победа Шеффилда за 1.98 коэффициент с риском. Можно даже накидывать тоталы, меньше 4,5, либо больше 1,5, и тогда КФ будет вообще там, наверное, какой-то безумнейший. А лучшие варианты на данный матч, очевидно, это этот вариант, также фора 0 на Шеффилд, и также давайте, ну вот, тоже вот этот вариант накину сюда третьим вариантом. Здесь по шансам на победу, думаю, что у Шеффилда немножечко больше будет шансов на победу. Я бы сказал, что даже как-то вот не 40%, а даже вот 35 на, может быть, как-то вот так вот, 35 на 35 на 30, я бы сказал. То есть здесь разрыва такого огромного нет в качестве составов, но я считаю, что исходя из статистики, Шеффилд будет ближе к победе. Уверенность ставки будет средненькая, ребята, в принципе. Я считаю, что в данный матч не то, чтобы прям очень уверенный, ну такой средненький. А ставка в экспресс будет здесь, я думаю, что Шеффилд не проиграет, плюс тотал меньше 4,5. А лучший заработок здесь будет достигнут, как мне кажется, на варианте Шеффилд не проиграет и тотал больше 1,5. Более безопасным вариантом на данный матч можно считать либо фора 0 на Шеффилд, либо Шеффилд не проиграет, тотал меньше 4,5. Ну тут уж, ребята, ну допустим, давайте вот этот вариант более безопасным я внесу. Опять же, почему он безопасный? Потому что минуса не даст при ничьей, и это тоже хорошо. А выбор Вендеттича на данный матч я все-таки лично скатаю на более безопасный вариант с хорошей подстраховкой. Это Шеффилд не проиграет, тотал меньше 4,5. Мне кажется, что в данный тотал команды прям должны таки укладываться. В принципе, КФ более-менее нормальный, поэтому здесь я на данный вариант и скатаю. Поставлю на него, давайте-ка, 2500 рублей. Что ж, если понравился прогноз, ставьте лайкос, подписывайтесь на канал. Всем большое спасибо, ребятушки, за просмотр. Компания MLBet, ссылочка в прикрепленном комментарии к этому ролику. И всем пока-пока.